Мы будем слушать Слово Божие. Скажи соседу сегодня, тебе повезло, что ты пришел в церковь. Тебе повезло, что ты пришел в церковь. Откройте, пожалуйста, вместе со мной Псалом 125. Псалом 124, я прошу прощения. Псалом 124. Сделайте меня чуть-чуть тише, именно меня мониторы. 124 Псалом. Мы будем читать с 1 по 3 стихи. Я проповедую сегодня на теме сила веры и упования на Бога. Сила веры и упования на Бога. Есть мужчина, который Господь исцеляет прямо сейчас. Мужчина, который имеет проблемы по мозгу, который Господь исцеляет прямо сейчас. Мужчина, который Господь исцеляет. Пока мы слушаем, пока мы ищем место Писания, Псалом 124, я буду проповедовать сегодня на тему сила веры и упования на Господа. Сила веры и упования. Сила веры и упования. Сила веры и упования на Бога. В это время я попрошу нашей солисткой, чтобы она прочитала, пела нам песен в этом направлении. Если у вас есть, как это называется, когда проблема с носу, что-то заблокировано внутри, гайморит, да, положите, пожалуйста, гайморит. Руку на себе, Господь исцеляет вас. И давайте будем поклоняться Господу, нашей сестрой. Слушайте слова этой песни внимательно. Это пророчество для вас. Это благословит всех нас. Источник всех сил и надежд лишь во Христе. Лишь на Христа надеемся мы. Лишь на Христа. Если твоя надежда на Христа сегодня тебе повезло, потому что это источник всякого избавления. Псалом 124, спасибо, сестричка наша. С 1 по 3 стихи. Пока она пела, некоторые люди получили исцеление. Кого нога болела, левая нога, нижняя сторона, кого проблемы с кишечниками, получили исцеление. У кого проблема по-женски, тоже еще кое-какие исцеления получили. Так что Господь здесь. И мы ради этому. 124, 1 по 3 стихи. Надеющийся на Господа, как гора Сион, не подвигнется, пребывает вовек. Горы окрест Иерусалима, а Господь окрест народа своего, отныне и вовек. Ибо не оставит Господь жезла нечестивой над жребием праведных, дабы праведные не простерли рук своих беззаконию. Первый стих. Надеющийся на Господа, как гора Сиона. Братья и сестры, вера в Бога, надеяться на Бога, это значит вера в Бога, верить в Бога. Это значит уповаться на Бога. И Библия говорит здесь, надеющиеся на Господа, верующие, уповающие на Господа. Человек, который верит непоколебимо в Господе. Бог говорит нам здесь, что это человек как гора. Гора. Что такое гора? Гора, одно самое известное свойство гора в том, что она не передвигается с места на место. Надеющийся на Господа непоколебим вовек. Надеющийся на Господа. Любой человек, если вы найдете человека, то умеет верить непоколебимо в Бога.
который верит и утвержден в своем исповедании. Написано, этот человек в духовном мире, он утвержден, он опустил корни, и никакие штормы, потопы и землетрясения его не сдвинет с места. Вера в внутреннем человеке, упование, железное упование в том, что бы это не было, мой Бог спасет меня. Что бы ни происходило вокруг меня сейчас, у меня есть Бог на небе, который не дремлет. У меня есть Бог на небе, который не спит. У меня есть Бог, который избавляет уповающих на Него. Я уповаю на Него, даже если я умираю, даже если мое тело умирает, даже если я падаю, даже если я уже не могу стоять на ноги. Я знаю, что мой Бог жив, и Он избавит меня в свое время. Я на Него уповаю, и Он мое избавление. Если вы найдете такого человека, и любое время, когда вы можете найти человека, который утвержден в вере, который уповает и надеется на Господа, Библия говорит, такой человек утвердится как гора, которая не двинется, не передвигается. Гора не может, вы не понимаете, горы передвигаться. Поэтому написано, надеющийся на Господа, как гора Сион. Как гора Сион. Как гора Сион. Это значит, пускай идет на него буря. Гора все еще стоит. Это значит, пускай идет на него потоп. Гора все еще стоит. Это значит, направьте бульдозер на него. Гора все еще стоит. Это значит, направьте машины. Гора все еще стоит. Бесполезно идти против человека, который знает, как надеяться на Господа. Потому что он как гора. И попробуйте идти. Не важно, чем вы идете против горы. Рукою или ногою. Ногою или головою. Вы разбьете себе голову в любом случае. Если рукой вы разбьете себе руки. Если ногой вы разбьете себе ноги. Это бесполезно голыми руками бороться с горой. И написано, любой человек, который надеется на Господа, который утвержден в его вера, что Бог мое избавление, Бог моя помощь, мой Бог моя скорая помощь в беде. Он придет нам помощь мне, Он избавит меня, Он поднимет и еще возвысит мою голову. Но в этой ситуации я не падаю, я встану. В этой ситуации я не сдаюсь, я надеюсь на Господа. Когда вы находите такой человек, написано, надеющийся вот так на Господа, как гора Сион. И что особенно о горе Сионе? В том, что гора, и любая гора, особенно гора Сион, не подвергнется, не подвергается, и не подвигнется, не передвинется. Гора пребывает. Гора Сион пребывает навек. Гора Сион пребывает что? Навек. Гора Сион пребывает навек. Упование на Господа. Уверенность, что наша скорая помощник в беде. Уверенность в том, что бы мы не проходили, что бы ни происходило вокруг меня, я имею Бога. Я не один. Он со мной. Он меня выведет. Он укрепит ступни мои. Он поднимет голову мою. Он разорит врагов моих. Вот это утвержденное, пребывающее исповедание веры. Библия говорит, это как гора в духовном мире. И для сатаны это гора. Now, откройте, пожалуйста, вместе со мной Притчи, 29 глава. Притчи 29, 25 стих.
Боязнь перед людьми ставит сет. А надеющийся на Господа будет безопасен. Боязнь перед людьми ставит сет. Когда вы начнете бояться, вообще боязнь не только перед людьми, боязнь это разрушитель. Страх это разрушитель. Но написано, надеющийся на Господа будет безопасен. Братья и сестры, насколько ты можешь или ты сможешь верить в Бога в твоей обстоятельстве, в твоем обстоятельстве, в твоей ситуации, определитель твоя безопасность. Напишите еще раз. Или послушайте еще раз и напишите. Уровень твоего упования на Бога. Любой ситуации, любом обстоятельстве, твоя уровень упования на Бога есть определитель или определяет масштаб твоей безопасности. Будешь ли ты жить в безопасности в этой жизни и в этой планете Земля? Будешь ли ты жить в безопасности среди штурм жизненных, среди проблем семейных, которые окружают нас, зависит от твоего уровня упования на Создателя. Что будет с тобой происходить, когда экономика рушится, когда бизнес рушится, когда люди теряют свои деньги, теряют свои бизнесы, теряют свои зарплаты, когда люди увольняются с работы или выгоняют людей с работы. Что с тобой произойдет, зависит, насколько ты можешь уповать на Господа, что у 1000 упадет с моей левой стороны, 10 000 упадет с правой, но не приблизится ко мне. Вот это есть моя надежда, вот это мое упование, не приблизится, я это знаю, не приблизится ко мне. Уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Написано, надеющийся на Господа будет безопасен не только сегодня. Надеющийся на Господа будет безопасен не просто завтра. Надеющийся на Господа будет безопасен не на один год. Надеющийся на Господа будет безопасен, написано, вовек. Вовек будет безопасен. Надеющийся на твое упование на Господа, на твоя непоколебимая вера, твоя утвержденная уверенность в избавлении и помощи Господа определяет твоя безопасность от экономической бури, от семейной трагедии, от банкротства фирмы, от нападения врагов. Надеющийся на Господа будет безопасен. Надеющийся на Господа безопасен навек. Я уже получил, вот, вы смотрите на меня живой. Ко мне уже человек пришел и сказал, что мы расстрелим вас, все негров, проповедников. Вы не будете на Украине. Я испугался сначала. Я пошел к Богу, Бог говорит, что кому ты веришь. То, что она говорит, что у нас есть такое организация, УНА-УНСО, есть такое. УНА-УНСО, вот, они представители пришли к нам. Что мы уничтожим вас не будет. Расстрелим. Я говорю, хорошо. Бог говорит, я пошел к молитве, я начинаю молиться. Бог говорит, продолжай делать твое. Кому ты веришь? Я говорю, тебе, Господь. Говорит, я тебе призвал работать. Да. Ты работаешь? Я работаю. Продолжай работать. Ну, все. Кому ты веришь? Кому ты веришь? На кого ты уповаешь? Потому что если ты будешь в меня верить, если ты будешь на меня уповаться, написано, надеющийся на Господа безопасен вовек и вовек. Надеющийся живет в безопасности. Уровень твоего упования на Бога, уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Оно стало так плохо, что Бог показывал некоторым людям церкви, которые даже не знали об этой ситуации. 3 человека получили видение
разные планы, которые люди имели, чтобы расстрелить меня. И Бог всегда показывал кому-то раньше, чем это случилось. И Бог избавляет таким образом. Потому что надеющийся на Господа будет безопасен. Надеющийся на Господа, он будет в безопасности. Когда жизненные вызовы идут на тебя, что ты говоришь? Когда жизненные вызовы идут, когда враги твои говорят, когда диагнозы врачей говорят, когда люди вокруг говорят, что не состоится, ты уже все, ты упадешь, ты умрешь, тебе ничего не будет, твой бизнес упадет, твоя семья распадется. Что ты говоришь? Где твое упование в такое время, как это? Что твоя вера говорит в такое время, как это? Где ты находишь себя в такое время, как это? В страхе или в уповании? В страхе или в вере? В страхе или в надежде Бога, которая истина его пребывает вовек? Где ты находишь себя? Написано страх и боязнь ставит сеть. Страх и боязнь ставит сеть. Ты попадешь в сеть врага. Ты попадешь в уловку. И уловки окружающих неприятелей. Страх ставит сеть. Но боязнь ставит сеть. Но надеющийся на Господа. Но надеющийся на Господа будет жить в безопасности. Есть безопасность для надеющихся на Господа. И братья и сестры, через чего бы ты не проходил сегодня, я принес тебе слово веры от Господа Бога нашего. Я принес тебе живое слово, которое утверждено на веки, веков на небесах. Но я принес тебе слово, которое перепроверено огнем, пламени Божьим, и которое осталось верно и действительно и непоколебимо на веки. Я принес тебе слово, которое не пройдет, даже если весь мир и небо и земля пройдет. Это слово не пройдет. Надеющийся на Господа будет безопасен. Надеющийся на Бога будет безопасен. Не важно, что люди говорят, пускай говорят, но и моя надежда лишь на Христа. Моя надежда лишь на Христа. Моя надежда лишь на Христа. Поэтому я проповедую на тему сила веры и упование на Бога. Сила веры и упование на Бога. Уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. А страх ставит сеть. Вера обеспечивает божественную защиту. Вера обеспечивает божественную безопасность. Раньше, когда я выходил ночью один, хочу ходить по улице, и когда прохожу через какое-то темное место, я переживаю, но что будет? Или когда ребята там, я говорю, Господь, пускай ничего не будет. Теперь я не молюсь так. Когда я прихожу через какое-то страшущее место, я собираю себя. Господь, ничего не будет. Потому что ты со мной. Я безопасность твоей. Все. Я не молюсь. Потому что не написано, что твоя молитва спасет тебя. Написано, что твоя вера. Есть твоя безопасность. Не твоя молитва. Не твой пост. Твоя вера есть твоя безопасность. Вы слушаете меня, да? Я просто собираю себя. Где я смотрю? Смотрю на них. Смотрю на эту опасность. Или надеюсь и верю в моем уязвимости. Да. Я говорю, Господь, все. Я утверждаю мою надежду в тебе. Мою веру в тебе, все. Я просто знаю, что ничего не приблизится ко мне. Псалом 124 еще раз. Посмотрите. 2 стих. Написано, как гора будем. Вовеки, как гора.
Поэтому я сказал, кто пришел сегодня, ему повезло, что вы пришли в церковь. Потому что Бог изменит вас. Второй стих говорит, говори о кресте Иерусалима. Мы это знаем. А Господь окрест народа своего отныне и вовеки. Но это обещание Бога. Написано, как гора окружает Иерусалим, таким образом Господь есть окружение своего народа. Но вы можете читать это место Писания и сказать, о, как это здорово, я это знаю, о, это хорошо. Спасибо тебе, Господь, что как гора окружает Иерусалим, так ты окрест меня, так ты окружаешь меня. И жить так, и забить. А потом мы начинаем беспокоиться. Почему напали на этого верующего? И его убили, или его поранили, или его побили? Потому что он считает это место, допустим, и думает автоматически, это должно исполняться. Кто тебе сказал? Твоя вера высвобождает и определяет уровни благословения, которые ты получишь из Слова Божьего. Вы поняли меня? То есть то, что это написано, что Господь окружит своего народа, окружает, как гора окружает, как горы окружают Иерусалим, это хорошо. Но тебе необходимо вложить в это твою веру, что да, это для меня. Все. Каждый раз я знаю, Господь окружает меня. Я больше не хожу на улице, как Сандей сам. Я окружен Богом, как гора. Гора Господня вокруг меня. Я это знаю. И уровень моей веры определяет уровень моей безопасности. Уровень веры в это слово определяет, сколько я получаю Божьей защиты. Сатана тоже может прийти и считать. Но если он не верит или стоит в вере, не высвобождается сила этого обетования. И вообще, когда вы читаете Библию, не просто читать Библию. Библия это самое большое благословение, которое есть на свете. Это есть самое большое благословение, которое есть. Но ни одно слово из Библии не сбудется для вас, пока вы не будете принести его в исполнение посредством вашей веры. Вы высвобождаете все и каждое благословение, которое в этой Библии посредством твердости, которые вы имеете в вере, посредством вашей надежды и упования на Господа в данном местописании. Вы понимаете меня? Поэтому, когда я читаю Библию каждый день, я всегда молюсь, я всегда плачу. Потому что я читаю, допустим, такое местописание и говорю, Боже мой, неужели надеющийся на Тебя? Он как гора, Господь, все. И я начну молиться. Господь, я надеюсь на Тебя. Ты видишь мое сердце. Ты есть надежда моя. Ты есть мое упование. Тебе моя вера. Я утвержден в Тебе. Я снимаю всех другую безопасность. Я снимаю все другие упования. Ты моя надежда. И я вступаю в это обетование моей верою. Я подключаюсь к Божьей действию, благодати. И когда нужда приходит, это слово приходит в мой дух. Я говорю, да, Господь окружает меня. Потому что я верю в том, что Он окружает своих верующих, как гора окружает Иерусалим. То есть уровень веры, который ты вкладываешь в любое слово Божье, высвобождает. Количество благословения, которое ты будешь иметь с этого благословения, с этого обетования. Вы понимаете меня, нет? Так что не просто считайте Библию как рассказ. Не просто считайте Библию как религия, как обязательство. Не просто читайте Библию, потому что я говорю в церковь читать. Читайте Библию, потому что вы знаете, что если я найду что-то там, я высвобождаю свою веру, я беру это для себя. Господь, все. Я имею это. Я имею это. Только верующий, надеющийся на Господа, безопасен. Уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Откройте, пожалуйста, еще со мной. Быстренько, чтобы я успел. Псалом 33.
Psalm 30. To jest twoja wiara stanowi ta gara, która kurzaj тебе. Благодаря вере в Божьем обетовании ты сам строишь вокруг себя крепость. Это в духовном мире ты просто живешь как в Брестском крепости. Крепость. Псалом 33. 8 и 9 стихи. Ангел Господин ополчается вокруг боящихся его и избавляет их. Догадываетесь, что я делал, когда я читал такое местописание? Я говорю, Боже мой, все. Я раньше читал это местописание тоже 1000 раз. Но теперь, когда я читал, hello, stop. Я начинал радоваться, скакиваться и танцевать по всему дому. Потому что я есть боящийся Господа. Я боюсь Бога. Он есть мой трепет и мой страх. Он мой Господин, ему я поклоняюсь. И написано. Обычно, когда я читал это раньше, я думал, слава тебе, Господь, ты опасаешься. Я думаю, это автоматически. Нет, я понял. Что тоже написано в Библии, что всякий, кто призовет имя Господня, спасется. Но я с детства ходил в церковь, я даже пел хоры. Я молился всю жизнь, я не был спасен. Потому что это не было спешно с верой. Но когда я уверовал в том, что Иисус делал, когда я это сделал с верой, я стал обновленный, измененный новый человек. Всякое слово Божье высвобождается. Обетование Бога высвобождается через веру в твою жизнь. И здесь написано, допустим, ангел Господин ополчается вокруг боящихся его и избавляет их. Махасакашамаре. Я это знаю. Я это беру. Господь, я благодарю Тебя, что я боящийся Тебя. Я тот, который квалифицирован, чтобы иметь ополчение ангелов. И я верою принимаю ополчение Твоих ангелов. Я боящийся Тебя. И я своими духовными глазами вижу и представляю себе, что ангелы твои вокруг меня. Все. Я безопасен. Ангелы здесь. Написано, опламененные ангелы. Ангелы здесь. Они окружают меня, они ополчаются вокруг меня. Я хожу в безопасности. Я хожу в окружении ангелов. Потому что написано, боящийся его. Ангелы Господни ополчаются вокруг боящийся его. Я есть его боящийся его. Я тот, который боится Бога. Я тот, который заслуживает охраны ангелов. И я имею их, они здесь. Все, я в безопасности. Ночью и днем я в безопасности, потому что я высвободил эту безопасность своей верой. Твоя вера, уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Сила веры и упование на Бога. Это не просто физическая безопасность. Это безопасность твоей экономики. Это безопасность твоей финансы. Это безопасность для твоих детей. Это безопасность для твоих родственников. Это безопасность для твоей работы. Это безопасность для твоей зарплаты. Это безопасность для твоего здоровья. Уровень твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Ангелы Господни ополчаются вокруг боящихся его. Слушайте, один пастор рассказывал такое, но не он. Член его церкви рассказывал. Он очень успешный пастор. Вы знаете, против пасторей, колдуны очень сильно действуют. Бабки и экстрасенсов. Они не любят пасторей, особенно сильных пасторей. И через действие этого проповедника очень много экстрасенсов потеряли свои доходы. То есть люди начали прийти в церковь, чтобы бесплатно исцеляться. И эти все колдуны собрались, говорят, что мы его убьем. А и колдуны и экстрасенсы. И вы знаете, они послали к нему женщину, главу этой организации. Она стала невидимкой. Она была в церкви,
И когда пастор закончил, все ушли, и вошел в свою машину, она стала невидимой для физически, то есть духовно, духа. Она села, рядом, то есть за машиной. И пастор едет. И пастор вышел из дома, он не знал ничего, просто прославляет Господа. О, благодать, спасен, просто поет. Просто прославление. И вышел, и эта женщина запроводила его домой, и они хотели его перед того, как он будет вошел, чтобы они его через кодовское силы, смерти, чтобы инфаркт, или чтобы он упал и умер. Но когда они приехали туда, потому что пока они ехали, она сказала, она сама потом покаялась и начала это рассказывать в церкви. Она сказала, она делала все возможное, чтобы было по крайней мере 20 аварий. И не получила 20 аварий. И она теперь собрала, что в доме я буду в его доме сегодня. Я буду там ночевать. Я буду вместе с ним. Я уничтожу его. И когда они хотели войти в дом, он открыл дверь, и она тоже начала следовать за ним. Она говорит, после того, как он вышел из машины, он прошел через какие-то двери, общие двери, она уже не могла войти. Она видела какие-то больших людей, мужчина по 3 метра или по 6 метров. И как ангелы Божьи, и они держали меч. И так, огненный меч. И это меч как огонь. 6. Она видела, 6 их. Никто не видел, пастор ничего не видел, он просто вошел. Но она видела это, и они начали вот так, махать вокруг этого дома. И она пыталась войти, и они просто махали так. И она говорит, что огонь на нее нашла. И что она бежала, что она чуть не потеряла свою жизнь. И она пришла в воскресенье, покаялась. И рассказывала эту историю в церкви. Потому что есть ангелы. Я не удивлен такой свидетельство, потому что написано, ангелы Господни опасаются вокруг боящихся и избавляют его. Ангелы Господни, это значит, что этот пастор имеет веру в это местописание. Не просто считает. Он знает, что ничего с ним не будет. Он знает, что если что, ангелы выступят. Он знает, что если что, сверхъестественная сила высвободится. Он просто это знает. Он стоит в этом самом. Он даже не знает, что кто-то сможет. Но потому что его вера в этом местописании, Бог стоит, чтобы исполнить его слово. Кто-нибудь со мной? Кто-нибудь со мной? И женщина покаялась. Когда мы сделали, тоже в Киеве здесь, я выступал по телевизору. Я оставил свой домашний телефон, чтобы люди звонили. И один мужчина звонит. И говорит, что вы не бойтесь, потому что я выступал, что экстрасенсы не от Бога, бабки не от Бога и так далее. Он говорит, вы не бойтесь это такое заявить по телевизору? Я говорю, бояться чего? Он говорит, что ваша жизнь в опасности. Я говорю, чего? Он говорит, я помощник какой-то женщины, которая экстрасенс. Я говорю, что они недовольны вашим выступлением. Если вы не согласитесь, чтобы мы работать, мы предлагаем вам согласиться работать с нами. А то, вы должны уйти. Вас не будет. Я говорю, хорошо, я согласен, пускай приезжай ко мне домой. Я один буду дома, я жду вас. И они троем приехали. Я еще не женат тогда. Да. Я сказал, давайте, приезжайте ко мне. Они говорят, какой день мы назначили дату? Посмотрим, что будет. Потому что я знал, кому я служил. И они приехали. Женщина, она делала
that have also been said, they will not start trading that do the general shedrotom. And Adela last days, Snimali Bashir, Dome Kulture, gente, Yapzabu Kakiyozavu, Uyabila, your email family. And the prayer Kaligorish to show. We would at Saturnish is Nami, Ile, Merazarim was. I go, yeah. Shagoro, Harsho. In the Gavarili Steven. If concern, and the point is to Nitos to Yab, Razarius. And the point is to just that in the Pacayus and the bush and the Vedus at Ovadoma. That some no Bilani historia. Yeah, ni Pacaya Lisi Priali Sus Assessor. Paca. And the post, Yani Bill Pastor on Tagra. Yani Bill Pastor. The post letter, yeah, ni ivid ya ishopadu razvidel ya bevlene patom pafshe prapala mafshe. Is polus rene. Prapala mafshe is polus rene. Apra patira la business. Mes de shobiya razarius ana razarelas. Pata mushta mi memboga. On se bagushe bo. Što te veriš? V tom što tvoji vragi mogu tebe uništiti? V tom što ekonomika pažrio tvoji dengi? V tom što tvoji biznes upadjot kad drugije? Te etai polușaiš. Nu este te budeš verit što nadejushica na Gospoda besa pase. Te budeš žid besa pasnosti va veki i veki. Ako te budeš žid besa pasnosti va veki i veki. Как это эпидемия, как это холера и, этот грипп ходит. Люди всегда беспокоятся, боятся. Но написано, что страх ставит сеть. Страх это сеть. Как только что ты забоялся, или ты боишься, ты попадаешь в эту сеть. Я знаю, что слово говорит. И когда я начинал слышать, эпидемия. Я говорю, стоп, значит хорошо. Время мне стать позицию. Время мне взять позицию. Я говорю, все. Господь, я уповаю, ты есть моя защита. Ты есть моя гора, которая окружает меня, как Иерусалим. Я в безопасности. Я в город убежищем живу. Все. Я вошел в веру в этот город. Я внутри этого города духовно. И люди беспокоятся, они говорят, люди мне говорят, не ходи так близко к людьми на служение или где-то, или не молись за такое, потому что перепрыгнет, а тебе грипп. Я говорю, не то, что не перепрыгнет на меня, я возлагаю на них руку и дышу на них, они на меня, умирает эпидемия гриппа в них. Не то, что ко мне. Умирает. Я говорю, умирает. Я говорю, умирает. Потому что надеющийся на Господа не двинется, не поколебим вовек. Надеющийся на Господа, как гора Сион. Надеющийся на Господа, как горы Сион. Не передвинется навек. Страх ставит сеть, но надеющийся на Господа безопасен. Ангел Господень опошается вокруг, боящийся его, и избавляет их. Уровни твоей веры определяет уровень твоей безопасности. Сила веры и доверия. Что это, что тебя угрожает прямо сейчас? Что тебя беспокоит? Что это, что тебя волнует? Займи позицию веры. У тебя есть Бог. У тебя есть Слово Божие. Он твоя безопасность. Он твоя опора. Он твоя надежда. Он есть крепость жизни твоей. Он есть тот, который ополчает тебя, как горе окружает Иерусалима. Господь окружает своего народа. Он есть тот, который посылает ополчение ангелов вокруг боящихся его. Ты боишься Бога. И избавляет их. Слово Божье для нас, для благословения нашего. Псалом 90. Мы все это знаем. Многие люди считают Псалом 90 перед сном, после сна. Они даже знают наизусть.
Но когда я был маленьким, моя мама мне говорит, что это полезное салом, что используй. Я говорю, что мне делать? И знаешь, что мама говорила? Мама говорит, поставь Библию под подушкой, когда ты открой на 90-й псалом и положи на это, да, и спи. Но это не хватает. Надо знать Бога 90-го псалма. Вы слушаете меня? Надо знать Бога 90-го псалма. Можно считать с первого стиха. Написано, 4 стих. Перьями своими оценит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Кто верит в это? Под крыльями его будешь безопасен. Под крыльями его будешь безопасен. Под крыльями его будешь безопасен. Зачем тогда ты боишься? Я под крыльями его. Я живу с ним. Я разговариваю с ним. Я служу ему. Я хожу с ним. Он мой сын. Я живу под крыльями его. И под кровью его. Все, он со мной. Он не покидает меня. Он говорит, я не покину и не оставлю вас. Он здесь со мной. Под крыльями его я безопасен. Знай это. Уровень твоей веры в этом определяет уровень твоей безопасности. Под крыльями его будет безопасен. Щит и ограждение истина его. Истина его, которую ты знаешь, будет для тебя еще щит и ограждение. Истина это будет щит для тебя. Истина его, слово его, ограждение. Знай это, не просто в голове, но ходи в этом, да. Вот у меня есть щит, вот у меня есть ограждение, вот у меня есть безопасность, все. Просто есть. Просто есть. Аминь. Просто есть. Я в безопасности. Я в защите. Я защищен. Захария. Книга Захария. Посмотрите. Захария. Какой Захария ты отец сказать, брат? Захария. 2. 2 глава. 5 стих. Два 5 написано, и я, Бог говорит. Скажи соседу, Бог говорит тут. И я буду для него, говорит Господь, огненную стеной вокруг него, и прославлюсь посреди него. Машаката Машаяндая. Я буду, Бог говорит, для него, огненную стеной вокруг него. Когда-нибудь представили, что огненной стеной окружает вас? Вложи твою веру в этом слове. Все. Мой Бог есть не только мое ограждение. Мой Бог есть не просто мой окрест. Мой Бог есть еще огненной стеной вокруг меня. Я не один. Я хожу в огненной стеной. Я буду, Бог говорит, огненной стеной вокруг меня. Я буду, Бог будет. Веришь ли ты в это? Когда Иисус встретился с этим человеком, он говорит, я есть воскресение, Марфа. Я есть воскресение и жизнь. Веришь ли ты в это? Потому что твоя вера высвободит твое чудо. Веришь ли ты в это? Я буду огненной стеной вокруг тебя. Я буду огненной стеной. Бог будет огненной стеной вокруг меня и тебя. Тебя никто не убьет. Веришь ли ты в это? Один брат подошел ко мне, до того, как я уехал домой.
Это так меня разозлило на дьявола. Дьявол проиграл, дьявол жест, и он будет продолжать проигрывать ваши жизни во имя Иисуса. Он мне сказал, не очень хорошая вещь. Он говорит, что я слышал, что нанимается киллеры на меня из-за границы. Я говорю, ага, вот это да. Я говорю, слушай, посмотри Слово Божие. Если я тебе говорю, что ничего не будет, вот я приеду, я встречу тебя живым. Потому что только если я не муж Божий, только если Бог вообще не помазал меня. Даже если у них такой план, они забудут. Я не знаю. Потому что уровень твоей веры в Бога, в Божьем Слове. Он говорит, я буду огненной стеной. Я говорю, киллеры, на нас верующие, они ошиблись номером, адресом ошиблись. Адресом ошиблись. Слушайте, я знаю человека, который неверующий, воры, окружали. Он говорит, подними руки вверх. Он поднял руки вверх. Он говорит, дайте нам то, что называется. Он говорит, у меня нету. Они не нашли ничего. Он говорит, ты не хочешь нам дать. У меня нету ничего, я верующий. Какой верующий? Дай нам что-то. У меня нету. Они вынули пистолет и начали стрелять на него. И он вспомнил Слово Божье. Он говорит, что я вспомнил то, что Псалом говорит. Что Господь обращает меня ангелом. Он говорит, Господь есть моя безопасность. Вместо пули вода вышла с пистолета. Вы можете себе такое представить? Вода вышла с пистолета. Они начали дрожаться и удрались. Убежали сами. Как ты веришь Господа? Сила веры и доверия. Он вспомнил. И положил свою веру в это и все. И это разрядило пистолет. Кто-нибудь здесь? Разрядило пистолет. Поэтому Бог говорит здесь, я буду огненной стеной вокруг тебя. Насколько ты это веришь? Скажи. Насколько ты это веришь? Он говорит, я буду огненной стеной вокруг него и прославлюсь посреди него. Веришь ли ты или хочешь ли ты, чтобы Господь прославился посреди тебя? Через твою жизнь, через твоей семьи, через твоего предприятия, через твою личную жизнь, через твои хвалы, через твоего свидетельства. Поднимите свою руку и говорите, Господь, я знаю, что ты есть огненная стена вокруг меня. Я верю в это. Ты есть огненной стеной вокруг меня. Я окружен стеной Господа. Огненной стеной Господа. Поэтому я в безопасности. Господь, ты также прославишься внутри меня. Ты прославишься в моей ситуации, в моей проблеме. Я убежден в этом. Так оно и будет во имя Иисуса. Ты прославишься. Аминь. Дайте ему оплески. Уровень твоей веры определяет уровень твоей победы. Я говорю, уровень твоей веры определяет уровень твоей победы. Аминь. Я закончу эту проповедь. Я уже закончил эту проповедь, но я помолюсь за нас всех.